Всего самого наилучшего, чтобы ты рос, развивался, чтобы ты был счастлив, чтобы с ней был счастлив. Чтобы вы не ругались, чтобы у вас все было замечательно. Вот искренне, реально хочу тебе пожелать всего только самого светлого, Артем. Не ленись и слушайся мамку. Чем дальше ты будешь становиться подкаблучником, если даже это будет делать ее счастливой, я соглашусь с тем, что будь ты хоть 300 раз подкаблучник, но главное, чтобы она всегда умыкала. На хорошем пить.